الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. राह खुदा प्रोग्राम जो हर हफ्ते को MTA Бисмиллахи рахмани рахим. Хазур говорит, на спутниковом канале MTA каждую субботу вечером идет программа Рахи Худа «Путь наставления», в котором наши богословы в прямом эфире беседуют на различные темы и отвечают на вопросы, задаваемые по телефону Неахмади. Я имел возможность посмотреть какую-то часть программы в прошлую субботу. И в это время позвонил один мусульманин Неахмади, и он задал вопрос об одном откровении, которое получил Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. Более того, его вопрос прозвучал как обвинение, и он заранее подготовил свой вопрос, сказав, что Священный Коран является Словом Всевышнего Бога, за ним следуют хадисы, и затем слова святых людей. Во всех них есть связь и какой-то порядок. Затем он представил одно откровение обетованного Мессии, мир ему, и сказал: «В этом нет никакой связи, или мы не понимаем этого». Как бы то ни было, его вопрос был похож на обвинение. И даже если это не было его намерением, то тон его вопроса был обвинительным. «Дас тинкибат ме модж декатаху, Алла инна насраллахи кариб фи шаилин микиасин, then will you go to Amritsar». Наши богословы дали короткий ответ на этот вопрос, но я считаю, что очень важно привести то подробное разъяснение этого откровения, которое дал сам Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. Потому что существует вероятность, что под влиянием этого человека, задавшего этот вопрос, могут оказаться и другие обвиняющие, и молодые люди, не имеющие знаний или имеющие мало знаний. Такого рода вопросы часто задают мусульмане Неахмади в программе Рахи Худа «Путь наставления». И на эти вопросы наши богословы отвечают сразу, а иногда, если ответ требует подробного разъяснения, они отвечают в следующей программе. Поэтому я не считаю необходимым в своей пятничной проповеди отвечать на те возражения и вопросы, которые поднимаются в этой программе. Однако, в данном случае я представлю подробное разъяснение этого вопроса, потому что я уже сказал в своих нескольких предыдущих проповедях о том, что у нас есть много знамений и свидетельств поддержки и помощи Всевышнего Аллаха для того, чтобы мы увеличивались в вере и могли заставить умолкнуть противников. У наших противников, вероятно, нет и 1/10 части этого. То откровение, которое этот человек хотел сделать предметом насмешки, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, представил в своей книге «Барахин и Ахмадия» в качестве своего знамения. И о нем также достаточно подробно рассказано, и в книге Таскира тоже. Но как бы то ни было, кажется, что человек, задающий вопрос или выдвигающий обвинение, по крайней мере, прочитал Таскира, но мы не знаем, прочитал ли он то, в каком контексте было рассказано об этом знамении. Возможно, он знал, но не рассказал специально, чтобы запутать.
В Барахине Ахмадия об этой теме рассказано почти так же, но, вероятно, он не прочитал ее, потому что она является такой книгой, которая требует большого внимания, и я не думаю, что он обладает этой способностью. Как бы то ни было, сейчас я представлю подлинную цитату из этой книги. Это было сказано в 1882 году. Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорит: «Недавно возникла сильная нужда в деньгах, и живущие рядом индуисты, принадлежащие к течению Ария Самадж, прекрасно знали об этой нужде. В связи с этой нуждой в сердце невольно появилось желание обратиться с мольбой к единому Богу для избавления от нее и для того, чтобы по причине принятия этой мольбы была решена проблема. А во-вторых, это стало Божьим знамением для противников. И это будет такое знамение, подтверждающими истинность которого станут эти люди. В тот же самый день была вознесена мольба, и было спрошено у Всевышнего Бога, чтобы Он сообщил о финансовой помощи как о знамении. И было получено следующее откровение. «Дас дин кибат ме модж де катаху, Алла инна насраллахи карибфи шаэлин микиасин, then will you go to Амрица. Через 10 дней я явлю то, от чего будет испытана радость. Да будет известно, воистину, помощь Аллаха близка, и хвост верблюдицы свидетельствует об этом». И сам Хазрат Обетованный Мессия мир ему дал разъяснение этого. Это означает, что через 10 дней появятся деньги. Помощь Бога близка. Поскольку поднятый хвост верблюдицы является признаком того, что скоро она родит верблюжонка, то эти слова означают, что Божья помощь близка. И далее следует фраза на английском языке, которая означает, что через 10 дней, когда появятся деньги, ты поедешь в Амритсар. Как было сказано в предсказаниях, так и случилось на глазах индуистов, то есть вышеупомянутых последователей течения Ария Самадж. В соответствии и с предсказанием, в течение 10 дней не появилось ни одной копейки. А через 10 дней, то есть на 11-й день, Мухаммад Афзал хан Сахиб из Равалпинди, управляющий государственной организацией, выделяющий землю в аренду, отправил 110 рупий, и еще 20 рупий поступило еще откуда-то, и затем этот процесс, то есть процесс поступления денег, продолжался непрерывно, что было неожиданно. И в тот же день, когда по прошествии 10 дней пришли деньги от Мухаммада Афзал хан Сахиба, пришлось поехать в Амритсар, потому что в тот же самый день этот искренний получил повестку в суд, чтобы дать показания по одному делу в суде в Амритсаре. Это было полное откровение и его контекст. В той же книге чуть дальше Хазрат Обетованный Мессия мир ему дает разъяснение этого в другом аспекте, который также свидетельствует о знамении. Недавно один человек по имени Нур Ахмад, который является хафизом и хаджи, более того, он, вероятно, является знатоком арабского языка, проповедником Корана и живет в Амритсаре, путешествуя как дервиш, он случайно пришел сюда, в Кадиян. И поскольку он остановился у нас и выразил свое ложное мнение обо мне, содержащееся в его сердце, в связи с откровением, и он утверждал это с большой твердостью, и из-за этого мое сердце испытало боль. Хазур поясняет, неверное мнение, о котором говорится здесь, появилось в связи с тем,
что у этого человека был один учитель Маулви, имя которого Хазрат Обетованный Мессия мир ему упомянул в книге Барахини Ахмадия. Этот Маулви утверждал, что у него есть сомнения относительно откровений святых людей. И этот человек, Нур Ахмад, тоже оказался под его влиянием. В этом месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему рассказывает об этом. Обетованный Мессия мир ему говорит: ему были представлены разумные аргументы, но на него ничего не действовало. И, наконец, было решено, что надо воззвать ко Всевышнему Аллаху, и я обратился к Аллаху. И этому человеку, Нур Ахмаду, до исполнения предсказания было сообщено о том, что к благородному Богу будет обращена мольба, и не вызовет никакого удивления, что эта мольба будет принята, и благородный Бог, приняв эту мольбу, явит исполнение такого предсказания, которое ты увидишь своими глазами. И с этой целью в ту же ночь было воззвано к Всевластному, и рано утром в видении было явлено одно письмо, которое пришло по почте от одного человека, и на нем на английском языке было написано «I am a quarreler» — «Я сутяжный». И на арабском языке было написано «Хаза шахидун назаагун». И те же самые слова, которые были написаны в этом письме, были внушены мне в откровении. И затем это состояние прошло. И поскольку этот смиренный не знал английского языка, поэтому рано утром я, прежде всего, сообщил об этом видении и откровении Нур Ахмад Сахибу и предупредил его, что придет такое письмо. Потом сразу после этого я пошел к человеку, который владел английским языком, и узнал значение этой английской фразы. И узнал, что она означает «я сутяжный». Короче говоря, из этой короткой фразы я с твердой убежденностью понял, что придет письмо относительно какой-то ссоры. А значение другой фразы на арабском языке, написанной автором письма «Хаза шахидун назаагун», раскрылось мне как-то, что автор этого письма написал мне относительно свидетельствования в каком-то судебном деле. В тот день Хафиз Нур Ахмад Сахиб не смог поехать в Амритсар, будучи удержанным сильным дождем. Хазур поясняет, он должен был совершить путешествие в Амритсар, но из-за дождя он не смог этого сделать. Обетованный Мессия мир ему продолжает. На самом деле, его задержка произошла по причине небесного вмешательства. Его задержка тоже является вестью о принятии мольбы, чтобы он своими глазами увидел исполнение этого предсказания в соответствии с тем, о чем было спрошено у Всевышнего Бога. То есть ему было рассказана вся суть этого предсказания. Вечером в его присутствии от Раджиба Али Сахиба, директора и хозяина типографии Сафира Хинд, пришло заказное письмо, из которого стало ясно, что один падре выдвинул обвинение против наборщика, который был также наборщиком и этой книги, то есть Барахини Ахмадия тоже. И этот искренний был определен как свидетель одного события. И вместе с этим письмом была прислана и повестка в суд. После получения этого письма раскрылся смысл той фразы в Откровении «Хаза шахидун назаагун», которая означает «этот свидетель уничтожающий». То есть она несет в себе тот смысл, что директор типографии был совершенно убежден в своем сердце, что свидетельствование этого смиренного будет абсолютно точным и соответствующим произошедшему. И по причине того, что оно будет прочным, правдивым, заслуживающим доверия и заслуживающим уважения, обвинение будет развалено. Хазур поясняет, то есть достоверность и ценность этого показания будет очень прочной. Поэтому показание Хазрата Обетованного Мессии мир ему имеет очень большое значение. И поэтому человек, написавший это письмо, считал, что это свидетельствование станет губительным для противоположной стороны. Поэтому вышеупомянутый директор типографии попросил этого искреннего дать свидетельские показания и просил суд, чтобы его вызвали в суд повесткой. И чисто случайным совпадением было то, что в тот же самый день, когда исполнилось это предсказание, пришлось поехать в Амритсар.
И этот же день был днем исполнения первого предсказания. И таким образом первое предсказание тоже исполнилось перед глазами Мия Нур Ахмада, то есть в тот день, который был следующий днем после прошедших 10 дней, и в который поступили деньги, пришлось поехать в Амритсар, хвала Аллаху за это. На этом я сегодня закончу рассказ о знамении Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и, как я уже сказал, я рассказал о нем по причине того, что о нем был задан вопрос в программе «Рахи Худа. Путь наставления». После этого я представлю вашему вниманию несколько избранных изречений Хазрата Обетованного Мессии мир ему, связанных с его беспокойством относительно состояния практических дел своей общины. Прежде чем я расскажу о наставлениях и тех надеждах, которые имел Хазрат Обетованный Мессия мир ему относительно своей общины, я расскажу об одном событии, которое приведено в книге Сахиб-Сады Мирзы Башира Ахмада, да будет доволен им Аллах, о жизни Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Большой милостью и благодеянием Всевышнего Аллаха ахмадийское общение является то, что халиф времени обращает свое внимание к какой-то теме. И если это связано с улучшением и исправлением общины, то большая часть общины тоже обращает внимание к улучшению. И я узнал об этом из писем, которые ко мне приходят. И затем помощники, которых Всевышний Аллах даровал халифу времени, в соответствии со своей памятью, находят цитаты, связанные с этой темой, и присылают их мне. И хотя они уже были мной прочитаны, но я не помнил, где они точно находятся. И это события из жизни Хазрата Обетованного Мессии мир ему, в которых он проявил свое беспокойство относительно улучшения практических дел общины, и о котором я расскажу, мне тоже отправил один миссионер. И он написал: «Поскольку в эти дни вы произносите пятничные проповеди, связанные с улучшением состояния практических дел, то в этой связи я вам отправляю повествование об одном событии, которое произошло в жизни Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и о котором рассказал Мирза Башир Ахмад Сахиб. Он передал: Молви Саед Мухаммад Сарвар Шах рассказал мне, что однажды Мир Насир Наваб Сахиб разошелся во мнении с Молви Мухаммадом Али Сахибом. Мир Сахиб, будучи сердитым, вошел в дом Хазрата Обетованного Мессии мир ему, сообщил ему об этом разногласии и выразил свое недовольство этим. И когда об этом узнал Молви Мухаммад Али Сахиб, то он пришел к Хазрату Обетованному Мессии мир ему и сказал: «Мы пришли сюда, в Кадиян, ради Хазура, для того, чтобы, находясь рядом с ним, иметь возможность служить религии. Но если до Хазура будут доходить жалобы против нас таким образом, то есть опасение, что в сердце Хазура, являющегося человеком, однажды появится что-то относительно нас. И в этом случае приезд в Кадиян не принесет нам пользы, а причинит ущерб». В ответ Хазур, мир ему, сказал: «Да, Мир Сахиб мне сказал что-то, но, клянусь Богом, я не знаю, что он сказал мне, потому что в это время я уже был полностью погружен в свои мысли. В моем уме уже несколько дней вращается одна мысль, и она настолько сильная, что стерла все другие мысли». Хазур говорит: «Это надо выслушать очень внимательно». Далее он говорит: «И в каком бы состоянии я ни находился, сидел или стоял, в моем уме всегда вращается одна и та же мысль. Когда я нахожусь вне своего дома, и какой-то человек говорит мне что-то, то у меня в голове вращается одна и та же мысль, а этот человек считает, что я его слушаю, тогда как я погружен в свою мысль. И когда я иду домой, та же самая мысль сопровождает меня. То есть эта мысль настолько сильно овладела моим умом, что в ней не осталось места для других мыслей. Что это за мысль? Она о том, какова основная цель моего прихода. Основная цель моего прихода состоит в том, чтобы была создана такая община, которая была бы общиной искренне верующих, и их вера в Бога была искренней,
и она имела истинную связь с Ним, и сделала ислам образом своей жизни, и следовала прекрасному примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и шла по пути улучшения и богобоязненности, и установила высочайший пример нравственности, чтобы посредством этой общины мир получил наставление, и чтобы решение Бога было исполнено. Если бы не была достигнута эта цель, то даже если бы мы одержали верх над своими врагами и сделали их подчиняющимися себе благодаря нашим доказательствам и доводам, то эта победа не будет настоящей победой, потому что если не достигнута основная цель моего прихода, то словно все дело было тщетным. Но я вижу, что стали появляться признаки победы посредством доказательств и доводов, и враг тоже начал ощущать свое бессилие. Но что касается основной цели нашего прихода, то в общении есть еще слабость в достижении ее, и это требует большого внимания. Это есть та мысль, которая в эти дни целиком поглощает меня, и эта мысль настолько овладела мной, что она ни на мгновение не оставляет меня. Это та боль, которая очень сильно беспокоила Хазрата Обетованного Мессию, мир ему, и в разное время он увещевал общину о том, какой должна быть община. Помимо других книг, у Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, есть еще 10 томов его изречений Мальфузат, которые являются краткими отчетами собраний, в которых он участвовал. Какой бы том из этих 10 томов мы бы ни взяли, в нем будет идти речь о том, какие надежды и чаяния он имел относительно общины, и его увещевание общине, и о том, как исправить свое практическое состояние. И обо всем этом рассказано в разное время, и на разных собраниях, в разных аспектах и под разным углом зрения. Сейчас я представлю вашему вниманию несколько цитат из Писания Обетованного Мессии, мир ему, который указывает на то, что хотел от нас этот Божий посланник, мир ему. Он изрекает: «Я уже неоднократно говорил о необходимости сохранения единодушия и согласия в общине, и о том, чтобы вы сохранили это единодушие и единогласие. Этому же научил мусульман Всевышний Бог, чтобы они были как одна душа, в ином случае они утратят свой дух». Повеление стоять плечом к плечу в молитве дано для того, чтобы у нас появилось единство, и чувства одного передавались другому, подобно электрическому току. А если между вами нет единства, а есть разногласия, то вы останетесь несчастными. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Любите друг друга и молитесь за другого в его отсутствии». Хазур говорит: «Теперь нам необходимо проанализировать себя. Молимся ли мы за других в их отсутствии?» Далее он изрекает: «Когда один человек молится за другого в его отсутствии, то ангелы говорят: и для тебя то же самое». И насколько прекрасной вещью это является. Если молитва человека может быть не принята, то молитва ангела принимается обязательно. И я увещеваю вас и говорю вам, чтобы не было между вами никакого разногласия. Я пришел только с 2 задачами. Во-первых, чтобы вы приняли единобожие, а во-вторых, чтобы вы проявляли друг к другу взаимную любовь и сочувствие. Показывайте такой пример, который стал бы чудом для других. Это чувство любви и братства сподвижников между собой и было доказательством истинности ислама для других. Вы были врагами, а Он соединил сердца ваши. Сура Али-Имран, аят 104. Помните, что объединение сердец является чудом. Помните, что до тех пор, пока каждый из вас не стал таким, что он любит для своего брата то, что он любит для себя самого, он не из моей общины. Он находится в несчастье и беде, и его исход не будет благим. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Помните, что избавление людей от злобы является признаком Махди. Разве этот признак не исполнится? Он обязательно исполнится.
Почему вы не проявляете терпение? И в медицине до тех пор, пока не уничтожается что-то, болезнь не исчезает. Благодаря моей сущности, если Аллаху будет угодно, появится одна праведная община. А что является причиной взаимной вражды? Это скупость, высокомерие, самолюбие, следование страстям. Я отдалю от общины всех тех людей, которые не могут контролировать свои чувства и не могут жить во взаимной любви и братстве. Те, кто являются такими, пусть знают, что они являются гостями на несколько дней, до тех пор, пока они не покажут прекрасного примера взаимоуважения и любви. И я не хочу, чтобы я был обвинен в чем-то из-за кого-то. Тот человек, который, будучи из моей общины, не соответствует моим желаниям, является сухой ветвью дерева. И что остается делать садовнику, кроме того, чтобы отрезать ее? Сухая ветвь вместе со здоровыми ветвями впитывает воду, но вода не может сделать ее зеленой. Более того, она губит другие ветви. Так что бойтесь, со мной не останется тот, кто не лечит себя. Хотя мы уже неоднократно слышали и читали эту цитату, но когда мы читаем ее вместе с тем событием, в котором он проявил свою боль, говоря, что он уже несколько дней не думает ни о чем, будучи целиком поглощенным мыслью об улучшении состояния общины, то тогда в человеке появляется особое беспокойство о своем состоянии. Затем в другом месте, рассказывая о том, когда человек может называться истинно верующим, он изрекает: «Я открыто говорю, что до тех пор, пока вы не отдали предпочтение Всевышнему Аллаху перед всем иным, и Он, заглянув в наши сердца, не увидел, что мы целиком принадлежим Ему, никто не может называться истинно верующим. Если это не так, то такой человек просто называется верующим или мусульманином, как иногда христианина тоже называют мусульманином или совершающим молитву, но он таковым не является. Истинным мусульманином является только тот, кто является подтверждающим истинность слов, кто всецело подчинил себя Аллаху. Слово «ваджхун» означает «лицо», но это же самое слово имеет значение «личность» и «сущность». Так что тот человек, который посвятил Аллаху все свои силы и способности, достоин того, чтобы он был назван истинным мусульманином. Я помню, как один мусульманин призвал иудея стать мусульманином, в то время как сам он был погружен в порочность и нечистоту. И иудей ответил этому порочному мусульманину: «Во-первых, посмотри на себя и не гордись тем, что ты называешься мусульманином, потому что Всевышний Бог желает сути ислама, а не названия и слов». Затем обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Помните, что только слова и красноречие не могут помочь, пока нет действий. Только слова в глазах Аллаха не имеют никакого значения. Как изрекает Всевышний Аллах, весьма омерзительно это у Аллаха, что говорите вы то, чего вы не делаете». Сура Ас-Саф, аят 4. Если вы хотите служить исламу, то, во-первых, сами примите богобоязненность и чистоту. Будьте терпимыми и стойко охраняйте пределы. Это слова аята Священного Корана из суры Али-Имран, аят 201. Подобно тому, как для защиты границ необходимы кони, чтобы враг не нарушал границ, так же и вы, обладая этими качествами, будьте начеку. Не дай Бог, чтобы враг, перейдя границу, причинил вред исламу. Я уже неоднократно говорил, что если вы хотите защищать и служить исламу, то прежде всего вы должны выбрать богобоязненность и чистоту, благодаря чему вы станете неприступной крепостью убежища Всевышнего Аллаха. Вы видите, что внешняя сила мусульман стала очень слабая. Народы испытывают к ним неприязнь и смотрят на них с презрением. Хазур говорит: то же самое мы наблюдаем в наши дни, и даже больше, чем раньше. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит:
Если ваша внутренняя духовная сила и сила вашего сердца стала слабой, то знайте, что наступил ваш конец. Очистите свои души так, чтобы в них вошла святая сила, и станьте сильными и охраняющими границы ислама, подобно всадникам, охраняющим границы. Милость Всевышнего Аллаха всегда сопровождает богобоязненных и правдивых людей. Сделайте свою нравственность и образ жизни такими, чтобы они не порочили ислам. Ислам порочит порочные и не следующие учению ислама мусульмане. Когда какой-то мусульманин, надев на себя чалму, пьет спиртное, и оно вызывает у него рвоту, а чалма сползает с его головы, и он падает в канализационные стоки, полицейский избивает его ногами, а индусы и христиане смеются над ним, эти его действия, противоречащие шариату, закону Божьему, не только становятся причиной издевательства над ним, но и портят представление об исламе. Мне очень горько читать такого рода новости или репортажи из тюрем и узнавать о том, что многие мусульмане из-за своих дурных поступков подвергаются наказанию. Мое сердце испытывает большое беспокойство из-за того, что в то время, как у них есть прямой путь, они из-за своей неумеренности не только причиняют вред самим себе, но и дают повод издеваться над исламом. Цель моих слов состоит в том, чтобы мусульманский народ, после того, как они назывались мусульманами, не занимались этими запретными и недозволенными вещами, которые вызывают сомнения не только в них, но и в исламе. Сделайте свой образ жизни таким, чтобы неверующие не могли критиковать вас, что на самом деле является критикой ислама. В наше время, куда бы я ни приезжал, говорит Хазур, поднимается вопрос и выдвигается обвинение, что если учение священного Корана такое, тогда почему дела мусульман не соответствуют ему? В наше время только Ахмадийская община может удалить эти обвинения благодаря изменению своего состояния. И поэтому мы должны как можно больше прилагать усилий в этом. Затем, рассказывая о том, что если мы хотим быть благодарными Всевышнему Богу, то нам следует выбрать богобоязненность и чистоту, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Вашей истинной благодарностью является богобоязненность и чистота». Когда кто-то спрашивает, являетесь ли вы мусульманином, то сказать в ответ «Альхамдулилла» не является истинной благодарностью. Если вы проявили истинную благодарность, то есть выбрали путь чистоты и богобоязненности, то я сообщаю вам радостную весть о том, что вы стоите на охране границ, и никто не сможет одержать верх над вами. Я помню, что один индуист, работник департамента по имени Джаганат, который был индуистом-шовинистом, сообщил: когда я был в Амритсаре или в каком-то другом месте, там был один работник департамента, внешне похожий на индуиста, но тайно совершающий намаз. Я и другие индуисты очень ненавидели его. И мы все вместе приняли решение сделать так, чтобы его уволили. И больше всех это злодеяние заняло место в моем сердце. Я неоднократно жаловался на него, что он допустил такую-то ошибку и совершил такое-то нарушение. Но что бы я ни говорил, на это не обращалось внимания. Но мы уже приняли твердое решение сделать так, чтобы его обязательно уволили. И для осуществления своего намерения мы собрали много недовольных им и критикующих его. И я время от времени сообщал начальнику обо всех случаях недовольства им. И если начальник, будучи сильно огорченным им, вызывал его к себе, то после его прихода его гнев сразу остывал, подобно тому, как гаснет огонь, на который попадает вода. И он делал это очень мягко и кратко, как будто им не совершено никакой ошибки. Хазур поясняет, это является свидетельством истинной богобоязненности, и если человек имеет истинную связь со Всевышним Аллахом, то для него нет ничего трудного, и никто не может причинить ему вред. Затем обетованный Мессия мир ему говорит: надо хорошо помнить, что в каждой вещи содержится польза. Посмотрите на этот мир. Начиная с самого прекрасного растения и кончая крысами и насекомыми, нет ничего, что не было бы полезным для человека. Все эти вещи, которые существуют на земле и в воздухе, являются тенями и признаками качеств Всевышнего Аллаха. А если в его качествах есть такая польза, то скажите, сколько пользы и выгоды несет сама сущность Бога. Хазур поясняет, то есть имеете пользу от вещей, являющихся признаками качеств Всевышнего Аллаха.
А если вы установите связь с сущностью Всевышнего Аллаха, то насколько это будет полезнее для вас? Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: в этом месте надо помнить одну вещь, что если кто-то из-за каких-то этих вещей терпит ущерб, то это происходит по причине его ошибки и незнания, а не из-за того, что в сущности этих вещей содержится какой-то вред. Хазур поясняет, то есть это не означает, что в основе этих вещей содержится какой-то вред. Напротив, человек терпит ущерб из-за своего заблуждения. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: также из-за незнания некоторых качеств Всевышнего Аллаха мы бываем подвергнуты затруднениям и проблемам, тогда как Всевышний Аллах милосердный и благородный. Секрет испытывания боли и страданий в этом мире заключается в том, что мы по причине своего неверного знания и малого знания сами подвергаем себя затруднениям. Хазур говорит, часто люди задают вопрос, почему приходят проблемы и затруднения? Они приходят из-за наших ошибок. Обетованный Мессия, мир ему, говорит, так что, когда мы видим Его посредством Его качеств, то мы находим Его милосердным, благородным и превосходящий все наши представления полезной сущностью. И самую большую пользу от этого получают те, кто находится ближе всех к Нему. И этот статус даруется только тем людям, которые называются богобоязненными, и они обретают место вблизи Всевышнего Аллаха. Чем больше богобоязненный приближается ко Всевышнему Богу, тем больше ему даруется света наставления, который создает особенного рода свет в его знаниях и в его разуме. И чем дальше человек отдаляется от него, тем больше мрак захватывает его сердце и разум до такой степени, что он становится подтверждающим истинность слов: глухие, немые, слепые не возвратятся они к наставлению. Сура 2, аят 19. И он становится подвергнутым унижению и гибели. А с другой стороны, человек, обретающий свет, находит наивысшей степени счастья и уважения. Как сказал Всевышний Аллах: «О душа, обретшая покой, вернись ко владыке своему, удовлетворенной и снискавшей довольство его». То есть он обретает покой у Бога. Некоторые люди обретают кажущееся спокойствие и удовлетворение от государства. Для некоторых причиной их кажущегося спокойствия и удовлетворения становится их богатство и почет, а некоторые обретают кажущееся спокойствие в виде своих красивых и интеллигентных детей и внуков. Но такие, а также и всякого иного рода мирские наслаждения не могут дать человеку истинное спокойствие и умиротворение. Более того, создав в человеке своего рода нечистую алчность, они создают в нем еще большую потребность и жажду обладания, и он становится похожим на больного, страдающего жаждой. Его жажда никак не утоляется и доходит до того, что он от нее умирает. Но здесь, в этом аяте, Всевышний Бог говорит о той душе, которая обрела свой покой во Всевышнем Боге. И для человека возможно обрести этот статус. И в это время, несмотря на обладание богатством, мирским великолепием и величием, все его довольство находится в Боге. Все эти мирские драгоценности и весь этот мир и его дела не являются причиной его истинной радости. Так что до тех пор, пока человек не находит свою радость и покой во Всевышнем Боге, он не может обрести спасение, потому что спасение является синонимом покоя. Затем обетованный Мессия, мир ему, рассказывая о том, что человек не может обрести спасение до тех пор, пока его душа не обретает спокойствие, говорит: «Я видел некоторых людей и прочитал о положении многих людей, обладающих большими богатствами и мирскими ложными наслаждениями и всякого рода благами, детьми и внуками.
когда они были близки к смерти и поняли, что они оставят этот мир и будут разлучены с этими вещами и отойдут в мир иной, тогда в них возникал сильный огонь удовлетворенных и неудовлетворенных неуместных желаний, и они начинали тяжело вздыхать и стенать. И это тоже является своего рода адом, который не может доставить сердцу человека радость и спокойствие. Более того, этот ад оставляет его в состоянии волнения и беспокойства. Поэтому для глаз моих друзей не должно быть скрыто то, что часто человек бывает погружен в любовь к своей жене, детям и богатству. Да, он погружается в недозволенную и неуместную любовь, большую, чем любовь к Богу. Хазур поясняет, да, любовь может быть, но не должно быть недозволенной и неуместной любви больше, чем любовь к Богу. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит, и часто из-за страсти такой любви человек совершает некоторые недозволенные дела, из-за которых между ним и Богом возникает своего рода преграда, и для него бывает уготован ад, и он не знает об этом. И ему неизвестно, когда он внезапно будет разлучен с любимыми им, и тогда он испытывает очень сильное беспокойство. Это очень легко можно понять на примере того, когда человек очень сильно любит что-то, и когда он бывает лишен этого и разлучен с этим, тогда у него появляется печаль и мучительное горе. И это не просто слова, а то, что понятно разуму и о чем Всевышний Аллах изрекает. Это огонь Аллаха разожженный, который вздымается над сердцами. Сура 104, аяты 8-9. Это есть огонь любви ко всему, помимо Аллаху, который, сжигая сердце человека, превращает его в прах и подвергает его очень страшной и мучительной каре. Я еще раз говорю, и это абсолютная правда, и я полностью убежден в том, что человек не может обрести спасение, пока его душа не обретет спокойствие. Всевышний Аллах не беспокоится ни о ком, кроме своих праведных слуг. Избавьтесь от жестокости и разногласий, и создавайте братство и любовь между собой. Полностью отстранитесь от всякого рода издевательств и насмешек, потому что насмешки делают сердце человека далеким от правдивости. И проявляйте уважение друг к другу. Каждый из вас должен отдавать предпочтение удобству своего брата перед удобством для себя. Поистине примиритесь со Всевышним Аллахом, возвращайтесь в повиновение Ему. Гнев Всевышнего Аллаха не сходит на землю, и спасены от него будут только те, кто совершенным образом раскаются в своих грехах и придут к Нему. Помните, что если вы будете следовать повелениям Всевышнего Аллаха и будете прилагать усилия в поддержке Его религии, то Он удалит все препятствия, и вы будете преуспевающими. Разве вы не видели, как земледелец для того, чтобы вырастить хороший урожай, удаляет сорняки и украшает свое поле красивыми и плодоносящими деревьями, заботится о них, защищает их от всякого вреда и ущерба? Но те деревья и растения, которые не приносят плодов, начинают чахнуть и сохнуть, и хозяина не беспокоит, что их обгладывают какие-то животные, или то, что дровосек их срубает и пилит на дрова, которые затем бросает в тандур. Так что вы тоже помните, что если в глазах Аллаха вы будете правдивыми, то ничье противодействие не сможет причинить вам вреда. Но если вы не исправите своего состояния и не заключите истинного обета покорности со Всевышним Аллахом, то ведь Аллах не беспокоится ни о ком. Режутся тысячи овец и баранов, но никто не проявляет к ним милосердия. Но если бывает убит один человек, то как много возникает расспросов. Так что если вы сделаете себя ненужными и беззаботными, подобно животным, то ваше состояние станет таким же, как и их. Должно быть так, чтобы вы были причислены к любимым Богом людям, чтобы никакая эпидемия и никакая беда не смогла охватить вас, потому что ничто не может произойти на земле без дозволения Всевышнего Аллаха. Удалите всякие ссоры, гнев и вражду между собой, потому что наступило то время, когда нужно отвратиться от таких вещей и заняться очень важными и великими делами. Это является моим завещанием. Не притесняйте и не будьте жестокими, и учите каждого мягкости, вежливости и нравственности. Затем он изрекает: «Отныне помните, что вы никогда не должны оставлять обязанности братства, иначе не останется и обязанности по отношению к Аллаху.
И мне сообщено, воистину, Аллах не меняет того, что с людьми, пока они сами не изменят того, что с ними. Всевышний Аллах никоим образом не производит изменения в народе, пока люди не меняют сердца. Услышав такие слова, каждый человек бывает готов сказать, что мы совершаем намаз и просим прощения за свои грехи, тогда почему приходят бедствия и испытания? Факт состоит в том, что счастливым является только тот, кто понимает слова Всевышнего Бога. Желание Всевышнего Бога бывает одним, а понимание что-то иное. И затем это размеряется по мере своего разума и практики. А когда любая вещь используется в меньшей степени, чем определено, то она не приносит той пользы, которая в ней содержится. Например, если человек должен был принимать какое-то лекарство в количестве 11 капель, а он принимает только 1 каплю, то будет ли это полезно для него? А если человек вместо 1 лепешки съедает только 1 зернышко, разве оно станет средством его насыщения? И разве только 1 капля вместо пиалы воды сможет утолить жажду кого-нибудь? Нет, никоим образом. То же самое относится и к делам. До тех пор, пока они не достигли своей меры, они не принимаются Богом. Это является обычаем Аллаха, который мы не можем изменить. Проявление сочувствия к брату подобно милостыне, и это является одной из обязанностей людей. Подобно тому, как Всевышний Аллах сделал обязательным пост и молитву ради него, также Он сделал обязательным проявление заботы о выполнении обязанностей по отношению к людям. Тот человек, который оставляет сочувствие, оставляет религию. Священный Коран изрекает: «Кто убил душу не за другую душу или не за смуту?» То есть тот человек, который убивает какую-то душу без всякой причины, словно убивает весь мир. Также я говорю, что если какой-то человек не проявил сочувствия к своему брату, то он не проявил сочувствия ко всему миру. Не любите жизнь настолько, чтобы потерять свою веру. Никогда не оставляйте обязанности братства. Хазур поясняет, если мы это поймем, то прекратятся наши ссоры и обиды, и закончится судебное разбирательство. Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Помните, что все милости содержатся в вере. Укрепляйте свою веру. Нарушение прав является грехом». Это община, которую Всевышний Бог хочет сделать примером. И если ее состояние будет таким, что в ней не будет братства и сочувствия, то это будет большой бедой. Затем он изрекает: «Наша община, которой наши противники испытывают злобу и хотят, чтобы она была погублена, должна помнить, что, несмотря на их злобу к нам, я согласен с ними в одном, что Всевышний Бог пожелал, чтобы эта община была очищена от грехов и показала примеры хорошей нравственности, и чтобы она поистине следовала истинному учению священного Корана, растворилась в следовании святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и среди членов общины не осталось никакого рода злобы и вражды, и чтобы они любили Всевышнего Бога полной и истинной любовью». Но если какой-то человек, вошедший в эту общину, все еще не стремится к достижению этой цели и не проявляет истинного духовного преобразования в своих практических делах, то пусть он знает, что этим он выполняет желания врагов, и он, безусловно, будет погублен в глазах Бога. Никто не является родственником Всевышнего Бога, и он не беспокоится ни о ком. Среди тех людей, которые были потомками пророков, то есть сынов Израиля, было воздвигнуто много пророков и посланников, и они были назначены заслуживающими великих милостей Всевышнего Бога и их наследниками. Но когда их духовное состояние испортилось, и они оставили прямой путь и приняли непокорность, порочность и развратность, каков был результат этого? Они стали подтверждающими истинность слов и постигли их унижение и бедность. Гнев Всевышнего Бога обрушился на них. О, насколько поучительным уроком это является! Обстоятельства сынов Израиля навсегда останутся полезным уроком. Также и этот народ, который Всевышний Аллах создал своей десницей, является тем народом, которому Всевышний Бог окажет большие милости. Но если кто-то, войдя в эту общину, не любит Всевышнего Бога и поистине не следует посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, истинным и совершенным образом, то будь он маленьким или большим, он будет отделен от общины и станет целью гнева Всевышнего Бога. Так что вы должны полностью изменить свое духовное состояние и не становиться позорящими общину.
Это есть тот уровень, который мы всегда должны стараться обрести. Все эти вещи — следование по пути богобоязненности, улучшение своих практических дел, увеличение уровня своей веры — не являются обыкновенными вещами. Если мы уверовали в имама времени, то мы должны приложить все усилия, чтобы оправдать его надежды. И для этого мы должны совершать даже самое малое благо. И мы должны испытывать отвращение ко всякому пороку. И нам необходимо увеличиваться в любви и братстве между собой. Нам необходимо стать помощниками друг другу, и тогда мы станем выполняющими свои обязанности в отношении своего обета верности. Пусть Всевышний Аллах дарует нам способность сделать это. Сегодня я еще раз напоминаю и прошу вас молиться за все исламские страны, и особенно Сирию и Египет, в которых происходит смута, и народ, особенно в Сирии, подвергается несправедливости и притеснениям. Я также хочу попросить вас молиться за мусульман Ахмади в Пакистане. Мусульмане Ахмади в Пакистане подвергаются притеснениям, и им хотят дать понять, что они не защищены. Пусть Всевышний Аллах охранит их всех, и пусть Всевышний Аллах накажет людей, распространяющих смуты и нарушающих спокойствие. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر